Всем привет, доброго дня! Сегодня давайте свяжем такую интересную ромашечку крючком. Вяжется она очень-очень просто, и любая начинающая рукодельница, я думаю, с ней справится. Вот эти две ромашки связаны немножко по-разному. У этой серединка из кольца амигуруми, а у этой ромашки серединка просто из воздушных петель. Но мне понравился вот этот способ больше, поэтому я расскажу, как связать ромашечку с помощью на основе кольца амигуруми. Сегодня у меня пряжа кроха и крючок номер 3. Буду вязать вот этой стороной, где номер 3. Делаю кольцо амигуруми. Вот так оно делается. Просто складываем нитку. Раз, два. Подтягиваем сюда. И вяжу 11 столбиков без накида. Поехали. 1. Когда 11 столбиков готовы, нам нужно потянуть за хвостик и уменьшить в центре вот это вот расстояние. Чем больше вы подтягиваете, тем меньше будет отверстие посерединке. Так, нитку просто отрезаем и вытягиваем. Так, вот у нас получилось такое колечко. А хвостик, за который мы тянули, можно сразу отрезать. Он внутри спрятан, будет зафиксирован. Этот хвостик, смотрите, берем более тонкий крючочек и сначала протягиваем через первую петлю на противоположную сторону. Вытягиваем. Так, вот через вот эту петельку вытягиваем на противоположную сторону. И теперь крючком подхватываем, вводим крючок в последний столбик, опять подхватываем нитку и протягиваем наизнанку. Вот смотрите, как у нас получилось. Сейчас чуть-чуть отрежем хвостик. Кольцо закончено. Эту ниточку сразу можно спрятать, протягивая его через столб, ее протягивая через столбики с внутренней стороны, с изнаночки. Раз. Можно просто ее вдеть в иголку с широким ушком и здесь протянуть. Хотя бы 3 столбика нужно сделать. Вот, 3 вытянули. И тоже отрезаем, чтобы она нам не мешалась. Все, закрепили. Желтое колечко готово. Сейчас будем вязать лепестки. Для этого я решила взять белую пряжу Yarn Art Jeans. И все тем же крючком номер 3 присоединяю белую нить, так ее протягиваю и хочу сделать узелочек. Так, узел готов. Начинаем вязать лепестки. В эту же петлю, в которую мы сделали узел, я хочу связать 11 воздушных петель. Это будет первый лепесток ромашки. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, вот этот первый лепесточек у нас готов. Теперь в соседний столбик без накида мы делаем соединительный столбик или соединительную петлю. Протягиваем, ниточку захватываем и протягиваем через нитку, которая у нас на крючке. Первый лепесток готов, и нужно связать еще таких 11 лепесточков, 11 воздушных петель. Вяжем. Второй лепесток связали, и в следующий столбик без накида делаем соединительную петлю. И так повторяем до конца ряда. Следующую петлю, соединительный столбик. Так, 1, 2, 3 у нас готовы петли. Сейчас я провяжу оставшиеся петли и в конце покажу вам
Вяжу последние лепесточки. Смотрите, предпоследний столбик вяжу соединительную петлю. И нужно связать, когда у вас остается вот так вот два соседних столбика, здесь есть петля и здесь. Нам их тоже нужно соединить, поэтому вяжем последний лепесточек. И соединяем его в самый первый столбик. Вот сюда вводим крючок, самый первый столбик. И тоже делаем соединительную петлю. Отрезаем нитку. И вытягиваем просто петельку раз. Все, затянули. Все готово. Значит, на обратной стороне у нас остаются с вами хвостики. Я предлагаю вот эти два хвостика завязать, чтобы был узелочек. И так же, как и желтую ниточку, нужно протянуть эти хвостики сквозь столбики на внутренней стороне, на изнаночной. Буквально берем за любой столбик и нитку протягиваем. Протянем несколько раз. Я сейчас обрежу, просто чтобы на этом не заострять внимание. И у нас получится такая вот ромашка. Что мы можем связать из этой ромашки? Допустим, салфетку. Естественно, самое простое, что приходит на ум, это салфеточка, скатерть, занавеска или гардина на окно. Но для того, чтобы получилось все это дело, нам нужно сначала соединить наши ромашки. Следующим этапом давайте покажу, как соединять две разные ромашки. Вот у меня уже готова сердцевинка и начало вязания второй ромашечки. Я связала серединку и связала первый лепесток. Сейчас хочу показать, как эту ромашку мы соединим с белой ромашкой. Первый лепесток готов. Вяжу второй лепесточек, набираю сначала 5 воздушных петель. 3, 4, 5. Берем соседнюю ромашку, находим примерно середину ее и в серединку воздушной петли делаем соединительный столбик. Дальше вяжем опять 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Вяжем до конца второй лепесток нашей фиолетовой ромашки или лиловой. Вот такое получилось соединение. Немножко перекручивается лепесточек. Сейчас попробуем еще другой способ. 1, 2, 3, 4, 5. Свяжем просто столбик с накидом. Раз, 1, 2, 3, 4, 5. И довязываем до конца. Такое соединение получается со столбиком с накидом. И теперь давайте попробуем просто соединительный столбик. 4, 5. Попробуем соединительный столбик не в воздушную петлю, а просто под цепочку. Раз, 1, 2, 3, 4, 5. Получилось вот такое соединение. Выбирайте, какое вам больше нравится. Вот, ну, конечно, 3 лепестка подряд соединять не нужно, потому что надо взять новую ромашку, соединяем 2 лепестка и следующую, например, присоединяем вот эту ромашку и прикрепляемся уже к ней, для того, чтобы получилась салфеточка. Так, прикрепляемся вот в этом ряду. Раз, 2 ромашки. И дальше соединяем остальные. Вот так, если сложить, то получается вполне себе аккуратное соединение.
Сделаем его еще раз. 4, 5. Вводим крючок под цепочку воздушных петель. Раз, 3, 4, 5. И сюда присоединяемся опять. Вот такое соединение. И довязываем ромашку до конца. Как вам такая идея весенних, ярких, даже скорее всего летних ромашек, цветочков? Пишите в комментариях, что вы об этом думаете. И смотрите ссылочку на статью с ромашками под видео. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всего хорошего. Пока-пока.